У кошки жаба пела, стеснялась и краснела. Червяк шептал наивно: вы квакаете дивно. Нарушила общение взаимное смущение. На клумбу так-то забрела. В цветах работала пчела. Пчела достала жало, а такса завязала. Все это, без сомнения, два вида возмущения. Гуляли как-то сапоги, а в них гуляли две ноги. Хотелось в лужу сапогам. Хотелось в лужу? Хотелось в лужу двум ногам. Хотелось в лужу. Украсило гуляние взаимопоминание. Взаимопонимание.